По образованию шахтер я машинист шахтных комбайнов и механизмов. Меня в шахте травмировало. Я был на группе, не работал. А в молодости, когда учился, у нас мастер был заядлый фотограф, любитель. И мы всей группой с ним пропадали в свободное время. Вот подумал, подумал, что это может пригодиться, чем-то надо заниматься. И прошел в фотографию. Для многих это хобби. Сейчас очень много людей достаточно обеспеченных, которые покупают очень дорогую аппаратуру, ездят они, у них это хобби для души. У многих фотографов, которые это хлеб, у них, у них бывает не хватает времени на творчество, кто работает именно для зарплаты. Одно время у нас было практически только две студии в Донецке осталось, вот как Украина стала самостоятельно, когда начался этот дележ, все быстро позакрывались и побежали в торговлю. И фотографы в том числе. Думали, что там нас все ждут, и торговля это будет вечно. Ну, сейчас студии у нас, ну, я не знаю, ну так, ну, штук 10 есть в Донецке, если не больше. Очень много молодых фотографов сейчас, талантливых, которые умеют что-то снимать. Раньше очень фотографировалось и для души просто. Вы идете, захотели, вам для души пошли, причесались и пошли делать, чтобы фо подарить фотографии, да? Сейчас же в интернет клоцнула себя, выставила в интернет на сайте, и все, и на этом все успокоились, да? Ну так, утрировано. А раньше все-таки семьей фотографировались. И это была память, вот сейчас вот приносят снимки еще с того века, там 1890 год, вот фотографии приносят, сейчас все же начали восстанавливать свои родословные. И вот когда приносят старые фотографии, наши работники уже их столько повидали, и то все равно, а ну покажите, а ну покажите, а, ну, это, а это что, а там печать, а там то. И фотография – это целое искусство. Вот те, что наши снимали на мыльницах фотографии, вот, они того не стоят. Ну вообще их сравнивать нельзя как фотографии, это так, ну, профанация с одной стороны, как сказать, помогает, с другой стороны, этих фотографов балует. Раньше, когда приходили вот ко мне и говорили, вот скажите, вот как тот фотограф? Я никогда не говорил, хороший он или плохой, и сейчас не говорю никого. Я никого фотографов не хаю и не возвышаю. Вы когда приходите на выставку, смотрите на работу, да, на какую-то, и говорите, вот классная работа, пусть там это будет полотно или еще что-то, вам нравится, пусть даже мебель, да, одежда, не имеет значения. Все равно, что ее кто-то проектировал. Вам нравится, другой человек подходит, Господи, говорит, а на что тут смотреть? У каждого свой вкус. Потому мы же не одинаково одеты. У каждого самостоятельный вкус, и каждый выбирает то, что ему нравится. Зато и красота. Одному это красиво, другому нет. Все. Точно так и фотографии. Расширяет, конечно когда я разговариваю с молодыми фотографами, которые начинают учиться, я им всегда говорю, вы учтите, что если вы стоите во дворе, там, в любом месте, и находите что-то необычное, там, кора дерева, или там, камушек, или еще что-нибудь, или веточка какая-то, которая на самом деле вроде ничего, а вы это увидели, вот это уже ваше видение искусства, вот это ваше видение уже прекрасного. И вот если они это себе развивают, значит, это им подходит, так оно и должно быть. Я говорю, я сейчас не фотографирую, я только люблю критиковать. Ну, я очень много участвую в жюри, и но тут еще не так. Вот приходят очень много молодежи с училища. И когда вот на перв... в училище, когда они приходят и приглашают меня часто на первые уроки, чтобы я им там напутствие дал, я всегда говорю так, товарищи, если вы увидите, научитесь видеть ошибки в своих фотографиях и в других фотографиях, ну, ошибки, не так, как это красиво, а какая там ошибка, значит, с вас будет толк. И если критикуют, значит есть за что. И тут обижаться. Ну, можно критиковать, конечно, по-разному. У нас же есть э, нытики, циники, которые приходят и все им плохо. Ну, таким не угодишь, это же единицы. А мы вообще говорим о другом. Если вы посмотрели на фотографию и сразу же увидели ошибку, значит у вас есть восприятие прекрасного. Если вы ошибку не видите, а там их полно, да, ну, ошибок таких явных, ну, не всем же дано. Знаете, одни поют, другие голоса нету, не поют, а то любят слушать, да? Фотография никогда не кончится. Технология изготовления, это меняется. А само искусство фото, вы же все равно будете говорить, ой, какой красивый закат, какой красивый восход. И вам захочется это запечатлеть. Технология будет другая, но все равно вы, ну, пусть будет даже не фотографируете, пусть вы будете руки раскрыли, раз, и фотография готова, но все равно же вы это должны увидеть и сделать. Его желание и плюс призвание его. Вы учите, что фотографом можно быть репортером, студийным, выездным, там спорт снимать. Все это, если он снимает классно спорт, это не значит, что он снимет классно портрет. Да? И тот, кто в студии простоял всю жизнь. Это не значит, что он пойдет и сейчас классный репортаж снимет и будут классные снимки там. Это разные вещи. Это как водители. Есть водитель, просто водитель, да, выехал, поехал на природу, приехал. Есть таксисты, которые мотаются, есть гонщики водить. Они что же тоже водители? В первую очередь это семья. А хобби, работа ⁇ это уже... Без семьи, я считаю, ни хобби, ни работа ничего не поможет. Ну, я могу массу примеров провести, всяких. Что семья – это превыше всего, потом хобби, работа. У меня хобби и работа – это одно и то же. Я с утра до ночи на работе, я в 6 прихожу и в 7-8 часов ухожу вечера. Я, я не жалею, что я пошел, э, что у меня травма случилась. Если бы травма не случилась, я может быть не пошел в фотографию, мог бы пойти по другой линии. Может быть, я там бы себя показал. Но вот из-за того, что получилась травма и из-за того, что я вынужденно пошел фотограф, и я об этом никак не жалею. Меня знают как фотографа, я много сделал для развития фотографии в Донецке. Я после того, как Украина отделилась, о фотографах вообще ничего не делал. Я первый начал за свой счет собирать фотографов и делать выставки. Несколько лет подряд я делал выставки за свой счет фотографически. Потом это стало модно, начали в интернете выставлять, начали крупные банки, фирмы, все, сейчас кому не лень, выставки делают везде. А вот первые в независимой Украине выставки в Донецке проводил я. Светковым еще, вот он сейчас музе... директор музея по фотографии. Вот, ну я начинал это дело, а потом уже подключил его, он в газете работал. Вот так это происходило. Это же я делал в ущерб себе. Так будем говорить, у меня же банка не было, ничего не было. Надо поверить в фотографа. И вот кто в фотографа верит, значит молодец, значит будет хороший снимок. И вот я могу разделить только на тех, кто верит в фотографа. И те, которые скептически приходят, а я вот плохо получаюсь. Приходит красивая и начинает. Да, вот я плохо получаюсь, да я вот такая, я вот всякая. Ой, как красиво. Я говорю, ну вам просто надо настроиться и расслабиться. Если вы расслабились, будет хороший снимок.